Видео. Идет видео. Это Ульяна, которая катается. Которая живет на крыше. Которая живет на 4-м этаже. Мы сейчас будем устраивать гонки. А это Ярослав. Он тоже на 4-м этаже с Улей живет. А это Гена. Вы его знаете. На 4-м этаже. Мы все на 4-м. На 4-м этаже. А я, Вера, на 5-м этаже живу. На 5-м? Да. Угу. Все, Вот мы сейчас будем смотреть, как Уля с Ярославом гонки будут делать. Вот они! Вот они! И давайте побыстрее. Давайте! Давайте! Победник! Это все, Уля. хватит. Уля, Ярослав! Олег, Класс! На Улю! У меня просто рука забинтована. Давай покажи. У меня просто лопнула. Еще один. Я вызываю на тебя на реванш. Давайте! И побыстрее. Здравствуйте. Да. Обрезала. Вот сейчас Уля с Ярославом будут здесь. Вот они. Здравствуйте. Все, Вера, хватит. Ча. Вера! Победителя сниму. Давайте. Давай поддержим Ульяну. Давай. Ты ее снимай, что ты себя. Давай. Уля выиграла. Вера, все, хватит. Вот наша победительница. Класс. А он фу. Все. Вон, она класс.